Elbette dostlar, sabah programması devam etmekte ve endi biz sizge va'da etkenimiz gibi bizim studiyamızda musafirimiz bulunna ve keliniz onunla yakınca tanış olayık. Elbette dostlar, bilgenimiz gibi bizim vatandaşlarımız tek Kırım'da değil, dünyanın her bir memleketinde var, her bir memleketinde yaşaylar. Ve şimdi de bizim studiyamızda meraklı ve acayip musafir keliniz onu sizge takdim eteyik. Studiyamızda Nugayev Edem Ismailovich, Uzbekistan'da Kırım Birligi adlı teşkilatının yol başçısı. Selam aleyküm, hoş geldiniz studiyamızga. Nasılsınız, как настроение? Я ваш, Аллаха шкур, все нормально, все прекрасно. Как началось ваше утро? Очень прекрасно, как обычно, с Хаве, крымской Хаве. Вот, очень рад, что попал на историческую родину наших предков. Очень шикарно. Как давно вы в Крыму? Я уже 2 недели. 2 недели с рабочим визитом. Демага, вы проживаете в Узбекистане. Как часто приезжаете в Крым? Очень давно меня не было. Последний раз я защищался как бы по спортивной деятельности. Вот. И вообще-то я как бы ведущий спортсмен, скажем, мастер спорта международного класса по восточным единоборствам, а сам вообще по образованию инженер-строитель. Вот. Ну, как бы, я думаю, что надо почаще приезжать, потому что как бы, как ни крути, скажем так, кровь сама потянет куда нужно. И я очень рад, что я сейчас нахожусь в Крыму, и мы очень рады, что это именно и наш Крым, и у нас ваш телеканал относится к Российской Федерации. Вот это воссоединение, оно очень прекрасное, очень дружелюбное, и большая поддержка вам, наша духовная и словесная от имени народа, от наших соотечественников из Узбекистана. Красава у нас. Давайте поговорим о вашей деятельности. Крым Бірлігі, что это за организация? Крым Бірлігі – это, понимаете, очень нормальная, очень достойная организация крымских татар, общественная организация. Головной офис у нас находится здесь, в Симферополе. Возглавляет его Ситамир Ага. Вы его, наверное, все знаете, на программу Немитулаева приглашали. Мы уже в порядке 2-го года работаем, ведем деятельность, общественную деятельность, оказание помощи нашим соотечественникам. Это единственное, на мой взгляд, и на взгляд, значит, наших соотечественников, которые проживают в Республике Узбекистан, это единственная организация, которая действительно бескорыстно, безвозмездно помогает нашим всем соотечественникам, независимо от национальности. А вот в Узбекистане конкретно чем занимаетесь? Я творчеством занимаюсь. Иногда выхожу на сцену, ну, скажем, есть свой бизнес, вот. Спортивную деятельность продвигаем. Есть у меня ученики, спортсмены, наставники, даже такие, как олимпийские чемпионы. Руслан Нуридинов, это никто даже оспорить не сможет, который привез медаль в 300 грамм. И также маленьких наших спортсменов готовим. Значит, вот в прошлом году и в этом году отправлялись ребята на спартакиаду юных соотечественников, где присутствовал мой сын Нугаев Алан. Вот. Как бы я прилагаю все усилия, чтобы наша молодежь занималась конкретно спортом, потому что я сам занимался серьезно и серьезно отнесся к этой деятельности. Я думаю, что здоровье – это прежде всего. А что касается общественной организации, вот какие мероприятия входят в рамки организации в Узбекистане? Ну, я вам так скажу. Организация действительно такая, скажем, очень склонна к благотворительности, скажем так. Мы помогаем всем соотечественникам, и бабушкам, и дедушкам. Также мы работаем в полном тесном контакте с послом Российской Федерации, это Владимир Львович Турденев. Также Россотрудничество Узбекистана, это Шулика Виктор Николаевич. Очень положительные люди, поддерживают нас, приветствуют. И как бы благодаря общим усилиям мы ведем крымский татарский народ. Именно наше то стремление привести их к
к правильному движению, к правильному мышлению, работа с молодежью, с культурой. Также поддерживаем традиции, понимаете, чтобы люди знали. Мы в Россотрудничестве открыли кабинет и абсолютно бесплатно обучаем крымскому языку, независимо от возраста. Любой человек может прийти, независимо от национальности, прийти и научиться крымско-татарскому языку. И я думаю, это очень даже благо, хорошее дело. И не только эти люди поддерживают нас, это с этой стороны. Нас поддерживают, понимаете, люди с Киргизии, с России, с Казахстана. И нас воспринимают как нормальных именно общественных деятелей. Даже глава Крыма Сергей Валерьевич Аксенов нас поддерживает. Далеко ходить не надо. Самое главное, нас поддерживает Владимир Владимирович Путин, нашу организацию. Были приглашены мы на инаугурацию. Вот. Это говорит о том, что мы вместе с народом. Вместе с народом мы должны быть вместе. И у нас такой девиз. Вместе мы сила. Эдемага, много ли крымских татар на сегодняшний день все еще проживает в Узбекистане? Ну, я думаю, статистика, я веду мониторинг, где-то в порядке, скажем так, 80 тысяч наших соотечественников проживает. Также и, как бы сказать, это только по всему Узбекистану. Само население составляет, вы понимаете, это в порядке 30 миллионов. А существует ли какой-то печатный орган на крымско-татарском языке в Узбекистане? Средства массовой информации? Вот печатного органа у нас, как бы, знаете, нам присылают газеты. И, конечно, спасибо за это большое. Из Крыма присылают? Из Крыма присылают, да. Мы эту тему, значит, согласовываем уже и с нашими соотечественниками, это депутаты Государственной Думы, очень положительный человек, которого очень сильно уважают в Узбекистане. Это Руслан Исмаилович Бальбек. Вот. И я думаю, что это надо сделать. Надо сделать, чтобы люди не только учили слова, они должны и читать газеты, которые выпускаются на территории Российской Федерации, в Крыму. Вот это вот будет большая поддержка. Мы уже как бы оговаривали эти вопросы. Это было 3 дня назад, мы заключили как бы соглашение, хотя мы работаем уже 2-й год с Крым-Бурлиги, а это мы на официальном уровне соглашения, были приглашены активисты крымские татары. Очень мне приятно было посидеть, поговорить с ними, вот как-то так вот аж за душу схватило. А обращаются ли с какими-то просьбами в вашей организации крымские татары? Да, обязательно обращаются, действительно обращаются. Скажем, даже уже стал, если были единицы, в данный момент есть уже поток, понимаете? Поток людей, допустим, которые хотят получить от нас юридическую поддержку, юридическую помощь. У нас есть юристы, здесь профессиональные международного, значит, уровня юристы, которые помогают. Приходят люди, дают нам, значит, задания. Вот такие у нас проблемы. Естественно, мы это рассматриваем, я как руководитель рассматриваю это и направляю в электронном виде сюда, в головной офис. И, пожалуйста, приходит ответ. И самое главное, вы заметьте, то, что людям не надо потратить на перелет, чтобы сюда прилететь, улететь, и еще где-то там надо проживать, если у него вдруг нету родственников. Я считаю, что это действительно хорошая помощь для наших соотечественников. То есть все время ведется активное взаимодействие, сотрудничество с общественными организациями в Крыму? Абсолютно верно. И не только, знаете, с организацией. Я вот недавно провел, вот с момента моего приезда, я съездил, знаете, я не сидел на месте. Я посидел сразу в офисе, сразу как бы как психолог начал подходить к работе наших юристов. Я смотрю, что люди приходят, понимаете, что делают дела. При этом не останавливаюсь на этом. Я выехал, значит, своим соотечественникам в Судак. В Судаке
обговорил. Значит, вот мы как бы под предлогом Дува собрались, я попросил, соберите людей, там у меня как бы друг захоронен, и пришли люди на Дува. Ну и, естественно, после Дува мы пошли как бы чай пить, у всех много вопросов, как там в Узбекистане, вы потому что понимаете, статистика приезда в Крым, это где-то порядка 80% выходцев из Узбекистана. И вот провели беседы, значит, я свой мониторинг, значит, провел, очень положительно относится и к нашей организации, и к телеканалу «Миллет» отлично относятся. Некоторые сейчас уже как бы уже не очень-то и хотят смотреть это АТР, по-моему, этот телеканал, я даже не хочу, как бы, потому что нас интересует именно этот канал, понимаете? Был и в Севастополе, и в Бахчисарае. Вот в каждом городе я по 3 дня. Хотелось бы, конечно, побольше, но времени маловато. Вот в Ялту съездил, буквально вот вчера я в Ялту съездил, и завтра мне улетать. Встретился с отечественниками. Очень добрый народ, очень хорошо встречает. Я встретился со своими сослуживцами, вот, однополчане. Ребята там надарили, понаписали это ВДВ. Вот, это моя такая служба была. Я думаю, что у меня впечатления просто, знаете, фантастические. Демага, чем, на ваш взгляд, отличается жизнь в современном Узбекистане и в современном Крыму? Есть ли сходство или различия? Ну, я вам так скажу. Где есть крымские татары, там очень хорошо живется. Вы сами прекрасно понимаете, что это трудолюбивый, чистоплотный, добрый народ. И узбекистанцы тоже очень добрые люди. Вы можете далеко не ходить, не надо далеко ходить. Давайте возьмем, не хотелось бы, конечно, напоминать эту дату, 1944 год, 18 мая. Вы помните, наверное, по истории, что были отсюда люди как бы депортированы, говорят, но я думаю, что они не были депортированы, это не тот термин. Понимаете, депортированы — это когда вы приезжаете в другую страну, что-то там сделали и вас выселили на родину. Это просто было как бы выселение, незаконное выселение, я думаю, надо заменить это слово. Незаконное выселение крымских татар со своей исторической родины. И вот при этом как бы я скажу, что этот год как бы понес свои уроки, уроны, но в этом виновато, наверное, то руководство, которое раньше заседало. Здесь никого нельзя обвинять, потому что люди были в советское время все одинаковые. И я вот думаю, как бы надо нашим людям это с умом к этому подходить, понимаете? Вы, наверное, сейчас ждете, когда же будет ответ, да? Вот. Скажу вот так вот. Наверное, все одинаково. И 18 мая, когда было это, узбекский народ, вы понимаете, принял 151 609 человек. И я уже как бы об этом высказывался. Ни одного ребенка в детский дом никто не отдал. Узбеки просто приняли, отдали свою постель и начали воспитывать. В семью взяли. В основном-то были-то дети, воспитали. И мы столько лет живем в мире, в дружбе и в согласии. И я, конечно, очень благодарен Узбекистану за наших соотечественников. Это действительно такой, знаете, очень прекрасный, добрый народ. Это те же самые крымские татары и как бы россияне, мы все братья. Вне зависимости от того, где бы ни находились представители нашего крымско-татарского народа, наш народ всегда един, всегда очень дружелюбен, гостеприимен и готов тесно сотрудничать с представителями другого народа. Я думаю, что крымский татарский народ – это такой народ, вы понимаете, действительно со всеми будет сотрудничать. Крымский народ был везде, везде. Возьмите даже историю, поднимите историю. Вы прекрасно знаете, сколько есть достойных крымских, тех даже героев и героев Советского Союза. И я думаю, что в наше время
тоже будут герои, именно крымские татары. И хотелось бы, знаете, заметить то, что наши крымские татарские депутаты, с которыми мы действительно в тесном общении, и мы уже дали приглашение, даже Руслана Исмаиловича пригласили от имени народа, Бальбека. Вот. Очень положительный человек. Мы хотели бы его видеть с рабочим визитом на территорию Узбекистана. И я вам обещаю, мы его встретим на самом высшем уровне, на самом высшем. Çok sağ olun. И вас бы хотелось бы видеть, и вы, чтобы приезжали. Потому что, вот смотрите, я приезжаю, у вас очень хорошо идет, понимаете, как бы, скажем, туризм. Очень хорошо у вас пошел туризм. Я смотрю, прям люди вот потоками ведут. И я рад за то, что, понимаете, туристы есть, это пополнение бюджета. И мне очень бы хотелось бы, чтобы Крым был, Российская Федерация, очень сильно богатым и открывал руки для всех соотечественников, вне зависимости от возраста, национальности и статуса. Ну, мы тоже любим Çok путешествовать, sağ olunuz. поэтому ждите в гости. Саволнус, Демага, в конце какие у вас будут пожелания нашему народу? Нашему народу у меня пожелание только одно. Мы хотели бы, мы, крымские татары, в Узбекистане, мы хотели бы чаще видеться. Мы бы хотели бы, чтобы на наши крымские татарские мероприятия, которые я сам лично собираю по 500-600 человек, хотелось бы, чтобы наши артисты, знаменитости приезжали, чтобы танцевальные группы приезжали к нам. Также, чтобы мы их могли достойно встретить и наладить мост творчества, потому что в своем сердце я очень даже творческий человек. Çok sağ olun. Саволнус келгеніңіз үшін. Böylece dostlar, böyle meraklı subjetimiz olup geçti ve endi bu subjetten siz özünüz de eşittiniz. Uzbekistan'da bizim vatandaşlarımız telekanalımızı seyreteler. Böylece Kırım Tatar tilini öğreneler. Bizim halkımız anda da inkişaf etti. Endi keliniz dostlar, yayınımızı növbete kelevhanen devam eteyik.